Энтони, как вам начало пути по, скажем так, Вроде многообещающе. Но что нас ждет впереди, никто не знает. Лебанон удивляет своей непредсказуемостью. вот идет такая ливийская тропа в заповедном лесу. В общем, идем по тропе в Ливане. Одна из более-менее известных. В Триполи посоветовали на нее пойти. Мы поехали. Такой тут открывается. По времени здесь, скорее, сейчас сентябрь. Дожди. Вчера град что. Красивое место. Как сентябрь в России. Как прошла ваша ночь, Антони? Ну, это была лучшая из 3 ночей пока. Потому что по привычному в палаточке на природе. В Ливане, да? Сколько, 12 часов спали? Да, за все предыдущие дни выспались. Сейчас в деревне в какой-то 15, где-то, если по прямой брать, 15 километров от границы Сирии. Или как ее называют тут, Сурия. Сейчас поедем на юг, на пляж. Вечер, идем. А? Вечер, где мы идем? Хуй знает. Идем на пляж ночевать. Ну, какой город? Лишь какой-то. Триполис. Город. Арабский город. Шумный. Грязный. Как и мы. Болтливый. Полностью соответствует бродяге. Бейрут. Бейрут, Бейрут. Куда мы сейчас идем? На пляж. On the beach. On the beach, baby. Там, кстати, в магазине девчонка обратилась. Да, мы так и не просили ее о помощи. Я сказал, что попозже. Army, yes. Давайте, Энтони, небольшой обзор. Сегодняшний вечер. Ну, как всегда, сумасшедший. Ну, видимо, когда действительно отчаешься совсем, уже просто плетешь никуда. Помощь приходит откуда-то. Видимо, пока вера есть в самих себя. Как это говорится, правда на стороне сильных. Пока веришь в себя, будет вести. Да, и тут небольшой обзор, где мы сегодня ночуем. Ванна, туалет. Со светом немножко проблемы, но... Да, это ерунда вообще. Ну, главное, что свет есть там. Да, но это ерунда по сравнению с тем, что сама какая квартира. То есть за такую квартиру, мне кажется, попросили бы, ну, в день, за одну ночь, порядка не менее 50, мне кажется, наверное, если не больше. Если у нас-то взяли, сколько?
20-ку. Даже помойку, да? Да, 20-ку. То здесь, мне кажется, как минимум 50. Но мы ничего не платили, вот в чем дело. Мы просто шли по улице ночью и увидели кафешку. Ну, не кафешку, а скорее как... Там просто стояло место для общения и плюс кофе там можно было купить. Там было пару мест, пару столов. Да, пару столов. Вот. Энтони еще не хотел заходить. Я все-таки ему говорю, давай, говорю, зайдем. Потому что вдали там была темнота. Ничего не было. Вот, поэтому мы зашли, купили кофе для приличия одно. Но потом в итоге оказались как-то здесь вот. Иван играет с нами в игру. Сперва он нас вывел просто из себя. Всем, чем только можно. А потом подарил. Какую-то надежду. Да, какую-то надежду. Посмотрим, что будет дальше. Интересно. Интересно.